Урок мужества с детализацией важного исторического события. Накануне в Устилимском районе воссоздали одно из наиболее важных сражений Сталинградской битвы – операцию «Уран». В реконструкции приняли участие более 200 человек. В основном это подрастающее поколение из 11 школ Коми. Не остался в стороне и глава республики Владимир Уйба с сыновьями. Все подробности событий из Устильмы передает Наталья Юрина. Общий сбор перед местной кадетской школой. На предстоящую тактическую игру приехали школьники из 11 учебных учреждений Коми. Командное построение и последние приготовления. Проверка обмундирования и оружия, конечно. Алые полотна развиваются на белоснежном фоне. Через несколько минут начнется тактическая игра по событиям переломного момента Великой Отечественной – Сталинградской операции «Уран». После непродолжительного инструктажа бойцы выдвигаются на позиции, а дальше начинается бой. Бойцы мотоманевренной группы обрушили на противника шквал огня из всех видов оружия. Шаг за шагом под сильным ответным огнем наши бойцы теснят противника. После чего, как в тех памятных событиях конца 42-го, захватывают стратегический объект – мост через реку Дон. Тогда в Приволжской степи 80 лет тому назад свой подвиг совершила оперативная группа 14-й мотострелковой бригады под командованием подполковника Григория Филиппова. За спину руки сказали. Оружие забрали. Другая группа наготове. Второй эпизод реконструкции – сражения в районе хутора Советский. Во время тактической игры участники стараются максимально соблюсти исторические детали в диспозиции, ударах по врагу и попытках отбить атаки наших войск и неминуемой победы. Как и в 42-м неприятель повержен. Реконструкция памятных знаковых исторических событий в Коми проходит не первый год. В прошлом в Усть-Цильме воссоздали битву под Москвой. В этом в честь 80-летия начала Сталинградской битвы вспоминали славные страницы истории. Выбрали переломный момент сражений – операцию «Уран». Сегодня в строю было 100 ребят. 100 ребят – это как, знаете, искорки, которые сегодня отразились в зеркале времени, когда их деды, прадеды, их старшее поколение погибало и побеждало в Великой Отечественной войне. Вот эти искорки через времена, через годы, через десятилетия сегодня ради этого наши предки и погибали. И Великую Отечественную войну, и за Русь православную. И это самое главное. Самое главное – связь времен. Самое главное – память поколений. Итогом трудного боевого дня стало итоговое построение. Слова благодарности, вручение нагрудных значков, которые будут напоминать участникам реконструкции об этом важном для каждого события. Для потомков солдат Великой Армии этот экскурс в историю стал не просто некой игрой. Это дань уважения к той памяти, которая будет жить в наших сердцах вечно, пока мы ее бережно храним и передаем из поколения в поколение. В нашей стране никогда не будет места фашизму. К сожалению, на Украине эту память сохранить не смогли. Как не смогли или не захотели сберечь русский мир. Наталья Юрина, Виктория Науменко, Дмитрий Рык, телеканал Юрган.